ребят, привет, ребята! Сегодня я хочу с вами разобрать стихотворение. Называется оно «Winter in Summer», как кошке стало жарко летом. И заодно его перевести, обратить на некоторые моменты и повторить звук «ва». In winter, when the air is chill and winds are blowing loud and shrill, all snug and warm, I sit and purr, wrapped in my overcoat of fur. In summer, quite the other way, I find it very hot all day, but human people do not care, for they have nothing close to wear. And does it not seem hard to you? And all the world is like a stew, and I am much too warm to purr. I have to wear my winter fur. Давайте теперь я вам это стихотворение переведу, чтобы вы понимали смысл. Зимой, когда воздух разряженный и ветра дуют громко и пронзительно, вся уютная и теплая, я сижу и мурлычу, завернувшее мое меховое пальто. А летом уже другое дело. Я нахожу очень жарким весь день, но людям на это все равно, потому что у них есть хорошая, тонкая одежда, чтобы носить. А для тебя это не трудно? А это не трудно для тебя? Когда весь мир как тушеное мясо, а я слишком теплая, чтобы мурлыкать, я должна носить мой зимний мех. Теперь давайте повторим и обратим на некоторые моменты. Winter. Кстати, мою куклу зовут Whisper. По-русски Whisper, а по-английски Whisper. Тишина. Ну, мы сейчас отрабатываем. Отрабатываем звук «ва», «ва», «whisper». Winter, when winds warm, wrapped. И вот здесь по правилам чтения W не читается, потому что перед ней стоит А. Вот поэтому она и не читается. Where, world, world, where, winter, warm.